...моей кущевой, и моего дедушки, и бабушки. И рассказывает есть такая легенда наша семейная. Как дедушка с бабушкой познакомились? Дедушку попросили где-то выступить в цыганской семинарии. Да? Вот он хорошо пел песню, особенно пел хорошо свидетели неровные где народное житие не стоит, растет могучий дух и товарищ, который на... сделал на нашем на этом банке дверь. Дверь. Вот это сделал Сытник Алексей Иванович, крестный отец, отец моей мамы, кум моего деда. Вот он приходил к нам вот, из этого простушевления. И дед, когда играл там на этой вечеринке, а кто-то играл и сказал, ну, так как если Терентьевич играет, так никто не сыграет. А женщина так не сможет сыграть. И тут поднялась Карагатлана, она сказала, ну почему? Я тоже сам прилетал. И почти повторяет девушки репертуар, репертуар. Вот так их начали вдвоем приглашать на вечеринки, на посиделки, на кущи. А это что-то Славянская хата росла такое поле высокое, но она должна была потом стать вот этим вот сволоком, который держит в хате потолок. А для этого обрубывали. Каждый год вырастали на эти ветки. Хозяин обругивал эти ветки, поднимался на верх, на, на, на дробение, как бы. І це все складалося під коло призвику, тут же коло хати, воно десь пригодиться або спалити, або десь грязь допомогти. І коли приходили, молодіж приходила на кущ, на кущ, оце ті гетки накривали все рядно, щоб дівчата там не поцарапали ноги і там вони сиділи. посиделка. Посиделка. И тем, и, вот это все, что нам пришло название нашей пустелки. А потому я вам напишу импульс пустелки, которые я посвящаю. На пустелке да, пощелки, да. с тобой беру Только шахраун, готовный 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 шахраун, готовный

i